Здравствуйте, друзья! Пропавшая американская эскадрилья найдена. Благодарю всех, кто подписался на мой канал и смотрит мои видео. Ссылка на статью в описании. Рано утром с секретной базы ВВС США, расположенной в Гренландии, в воздух поднялись 6 истребителей P-38 Lightning и 2 гигантских бомбардировщика B-17. Это было 15 июля 1942 года, и самолеты направлялись на британский аэродром для участия в сражениях против фашистской армии. Самолеты летели над полярными льдами на восток, когда попали в снежную бурю. Летя вслепую, они услышали, что их первая запланированная остановка в Исландии для перезаправки горючим была отменена. Это заставило их направиться обратно на базу. Приближались к базе с небольшим запасом горючего, они обнаружили, что она тоже закрыта. Пилоты понимали, что им ничего не остается, кроме как разбиться в ледяных просторах восточного побережья Гренландии. Аварийная посадка самолетов P-38 с убранным шасси была единственным выходом из сложившейся ситуации. Во время приземления носовое колесо первого самолета ударилось о расселину в леднике, в результате чего самолет подпрыгнул. К счастью, удар по фонарю кабины 8-тонного P-38 смягчился снегом, и повреждения пилота оказались незначительными. После удачного приземления первого самолета остальные члены эскадрильи стали снижаться, убрав шасси. В результате приземления самолета лишь слегка пострадали. Все члены эскадрильи остались живы и здоровы, и примерно через 10 дней были спасены. Однако самолеты были оставлены в месте приземления. Шли годы, и несколько человек случайно вспомнили о легендарной потерянной эскадрилье. Но только в 1980 году стали говорить о том, чтобы спасти самолеты. Американский торговец самолетами Патрик Эпс сказал своему другу Ричарду Тейлору, что самолеты должны быть как новые. Все, что нам нужно будет сделать, так это соскрести снег с крыльев, заправить их горючим, завести и поднять в небо. И ничего более. Этим двоим потребовалось много лет и много денег для выполнения миссии. Было предпринято несколько экспедиций, и только после этого им стало известно хоть что-то. В 1988 году исландский инженер-геофизик с помощью сложного радара обнаружил подо льдом 8 крупных объектов. По мере того, как маленький самодельный паровой зонд проделывал во льду отверстия, члены экспедиции удивленно наблюдали, как зонд все время приходилось удлинять. Наконец, на глубине 75 метров был найден первый самолет. Ни один из членов экспедиции не думал, что самолеты могут находиться на глубине, превышающей тонкий слой снега или льда. Да и почему они должны были думать иначе? В конце концов, у общественности сложилось впечатление, что образование ледникового льда происходит на протяжении очень длительных периодов времени. Необходимы тысячи лет для образования всего нескольких метров льда. Ледяные керны, колонки льда в Гренландии используются для датирования, исходя из предположения, что слои, содержащие разные соотношения изотопов, были отложены на протяжении многих десятков тысяч лет. Это та же уверенность, из-за которой многие люди думают, что для образования коралловых рифов, роста сталактитов и так далее необходимы миллионы лет. И это несмотря на множество доказательств, что для образования всего этого не нужны были огромные периоды времени. Эпс и Тейлор поняли, что невозможно просто откопать или взорвать такое огромное количество льда, которое накопилось менее чем за 50 лет. В 1990 году они вернулись в это место, имея при себе простой прибор, называемый Супер-Гофер. Высота этого аппарата составляла 1,5 метра, он был обмотан медными витками, через которые проталкивалась горячая вода. Этот аппарат растопил во льду шахту шириной 1,2 метра и опускался со скоростью примерно 0,5 метра в час, пока не натолкнулся на крыло B-17. После того, как аппарат достиг крыла, через рукав начали подавать горячую воду, чтобы образовалась полость вокруг самолета. К большому сожалению, огромный бомбардировщик был разрушен. Расстроенные Эпс и Тейлор вернулись домой. Однако спустя всего месяц они поняли, что у компактных и более прочных самолетов P-38 было больше шансов остаться неповрежденными под таким огромным слоем льда. В мае 1992 года они вернулись. Как они и ожидали, обнаруженный P-38 оказался в идеальном состоянии.
После многих недель напряженных усилий, крылья и корпус были подняты на поверхность через огромное отверстие, сделанное с помощью гофера, а также 4 расположенных рядом отверстий. Интересно, что обнаруженные подо льдом самолеты находились в том же самом положении, в котором они произвели вынужденную посадку, но были смещены в результате движения ледников на 5 километров от их начального места расположения. Эволюционисты и другие сторонники теории долгих эпох часто говорят, что настоящее является ключом к разгадке прошлого. В таком случае цилиндрическая колонка льда высотой 3000 метров, полученная в ходе проекта колонкового бурения в Гренландии в 1990-1992 годах, представляла бы лишь около 2000 лет накопления льда. Если учитывать еще и сжатие ниже расположенных слоев, что компенсируется следствием глобального потопа, а именно повышенного выпадения осадков и снегопада на протяжении нескольких столетий, за 4000 лет или около этого, прошедших со времен Ноева потопа, было достаточно времени для того, чтобы образовалось существующее сегодня количество льда. Даже при современных, в общем, не катастрофических условиях. Как всегда, против библейского описания недавнего сотворения говорят вовсе не факты, а образ мышления нашей культуры. О миллионах лет все говорят неумышленно, так часто, что мы бессознательно воспринимаем все природные изменения как происходящие в течение длительных периодов времени. Именно поэтому многие люди просто поражены, когда слышат такие факты, как, например, образование 180 метров слоистой осадочной породы в течение нескольких месяцев после извержения на горе Святой Елены 18 мая 1980 года. Или когда люди слышат о том, что драгоценные опалы образовываются в течение нескольких месяцев, или что уголь образовывался за считанные месяцы в результате простого нагревания древесины. Или о том, что флаг, палатка и санки, которые были оставлены на Южном полюсе исследователем Антарктиды Амундсеном в 1911 году, были обнаружены сегодня подо льдом на глубине 12 метров. Или, как описанная нами, потерянная эскадрилья, глубоко захороненная подо льдом. Тем не менее, нам не стоит сильно удивляться, когда факты говорят, что события обычно происходят намного быстрее, чем принято считать в рамках эволюционного мышления. Эволюционисты верят в то, что большинство слоев осадочных пород на поверхности Земли отложились медленно на протяжении миллионов лет. Большая часть таких слоев содержит окаменелые остатки растений и животных. Именно в этом и заключается проблема для эволюционистов. На Земле есть множество примеров, когда окаменелости вертикально проходят через многочисленные слои осадочных пород. Отсюда они и получили свое название – полистратные окаменелости. Например, в угольном месторождении Джоггинс, Новая Шотландия, Канада, можно обнаружить множество вертикально расположенных деревьев, раскиданных в слоях общей толщиной 750 метров. Эти окаменелые деревья легко можно увидеть. Прекрасно сохраненные, они пронизывают слои, которые предположительно откладывались на протяжении миллионов лет. Дело в том, что деревья должны были быть захоронены быстрее, чем они сгнили бы. Другими словами, эти слои ни за что не могли откладываться медленно на протяжении миллионов лет. Полистратные окаменелости являются неопровержимым доказательством того, что слои не могли откладываться медленно на протяжении многих тысяч лет или сотен лет. Деревья разложились бы задолго до этого и таким образом не окаменели бы. Дерек Аджер, заслуженный профессор геологии из университетского колледжа в городе Суонси, получивший свое образование в духе строгого лояльского униформитаризма, описывает эти окаменелости следующим образом. Общая толщина британских каменноугольных слоев составляет примерно 1000 метров. И если предположить, что они откладывались в течение 10 миллионов лет и при условии постоянной скорости образования осадочных пород, тогда захоронение дерева высотой 10 метров происходило на протяжении 100 тысяч лет, что в действительности просто смешно. Сколько необходимо времени для образования слоев осадочных пород? Взгляните на это 10-метровое окаменевшее дерево, одно из сотен обнаруживаемых в угольных шахтах Куквилля, штат Теннесси, США. Это дерево начинается в одном угольном слое, идет вверх через многочисленные слои и, наконец, заканчивается в другом угольном пласте. Подумайте вот о чем.
Что произошло бы с верхней частью дерева за тысячи лет, необходимых, согласно эволюции, для образования осадочных слоев и пластов угля? Очевидно, что образование осадочных слоев и пластов угля должно было быть катастрофическим, быстрым, чтобы захоронить дерево в вертикальном положении до того, как оно сгниет и упадет. Такие стоящие деревья обнаруживаются в многочисленных местах на Земле и на разных уровнях. Несмотря на свидетельства, долгие периоды времени, необходимые для эволюции, втискиваются между слоями, чему нет никаких свидетельств. С другой стороны, если дерево высотой 10 метров было захоронено на протяжении 10 лет, это означало бы, что за миллион лет отложились бы слои толщиной в 1000 километров или 10 тысяч километров за 10 миллионов лет. Это также смехотворно, и нам ничего не остается, как только заключить, что отложение осадочных пород временами происходило очень быстро, а бывали времена, когда процесс отложения прерывался и останавливался на какое-то время, несмотря на то, что пласты выглядят непрерывными и однородными. Дерек Аджер не был креационистом, и тем не менее он смог увидеть, несмотря на все имеющиеся предубеждения, заложенные еще в процессе обучения, что геологические факты указывают на быстрое погребение и быстрое образование осадочных пород. Более того, несмотря на то, что образование осадочных пород выглядит однородным и непрерывным, он предположил, что процесс образования отложения пород должен был несколько раз надолго прерываться. Зачем такое предположение? Для того, чтобы поддержать идею о том, что Земле миллионы лет, и это несмотря на все реальные свидетельства. И никогда не верьте тому, что говорят правительственные официальные источники. Правды там нет и не было никогда. Хочу напомнить, что мое мнение не всегда совпадает с мнением автора статьи. Поделитесь моим видео в соцсетях с родными, друзьями и знакомыми. Люди имеют право знать все точки зрения. Всем спасибо за внимание, буду рад вас видеть на своем канале снова.